Вот сейчас при включении, вот снимай, пока он сейчас большой только пойдет, а потом станет меньше. Вот это вот табло мне. Вот при включении, вот он. Раскручивается маховик сейчас. И она сверху вниз потом как-то. Вот включение его. И сейчас ходы будут. Ну. А смазка? Вот вкусно. Этот маска загорит, потом включили. Если загорит, он готов к ходу, да? Вот вот это вот, да? Вот, давай.